Смотрим мем. И, Мем. Давайте посмотрим мем. Ну вообще это кайф. Это муж ставил? Ну, во-первых, это любимая песня. Ну, это прекрасно. Во-вторых, ребята, есть один человек, который блокирует музыку вот в подобных мемах. Так. Это Игорь Николаев. То есть вот у тебя даже на 7 секунд звучит его песня, люди Игоря Николаева приходят и блокируют тебя, сразу шлют страйк. Как выглядят люди Игоря С Николаева? усами, с длинными вот такими прическами. Вот такие вот. Вот Я люди не знаю, Игоря как они Николаева. выглядят, но один страйк уже когда-то давно я от них Такими получила. большими Мне пришлось удостоверениями. лично звонить Игорю и говорить: Игорь, это же мем, это же вот шутка, 5 секунд, никто не крадет твою песню. В общем, короче, в этот раз пришел счет от Игоря Николаева. Не маленький, ну потому что мы же Сколько? понимаем заранее, что надо песню-то, Да. чтобы, Сколько понимаешь, стоит песня Игоря Николаева? 150 тысяч рублей. между Ничего прочим. За фрагментик? За вот этот фрагмент.